сказали, свыше сотки, наверное, здесь. Да, ну представьте, там лошадей 600-700. Да даже есть 500. И 2500 моментов. Там, мама, не горюй. Фу, братцы, наконец-то я выбрался в центр. 28 мая сел за руль. То 2 недели отпуска, вообще не до этого было. Да и погода там, опять же, не сильно. Она только недавно позволила вылезти. Все было, ну, по 10 градусов, там еще хуже даже. Последний раз, наверное, я 2 апреля выезжал, когда было плюс 20. Потом стало 0. И вот только сейчас потеплело, отпустило. Погода перекурила и оправилась, пока я отдыхал. Что могу сказать? Вот 20 градусов это, наверное, минимальный вот этот вот порог, когда ты ездишь и получаешь удовольствие. Вот действительно, когда ты не пытаешься куда-то просто добраться поскорее, лишь бы добраться, а именно уже можешь сесть спокойно и проехаться, получить удовольствие. А если, вот что интересно, если человеку, который никогда не ездил на мотоцикле, посадить его в 30-градусную жару и дать прокатиться, мне кажется, это все. Это билет в один конец. В каком смысле? Он уже не сможет слезть с этого, потому что именно вот эта 30-градусная жара, это просто праздник. О, доблестные патрули, да? А вот сейчас уже, когда 20-очка, ну все, хорошо. Просто хорошо. То есть не так, чтобы великолепно, но уже хорошо. А вот 30-очка это праздник. И после нее уже вряд ли откажешься от мотоцикла, если проедешься хоть раз. Ну, может быть, кабриолет, как такая таблеточка, она поможет, не знаю. В кабриолетах никогда не ездил. Возможно, кабриолет дает некий подобный эффект. О, Хачик. Хачик у тебя ждет. Хочу поделиться наблюдением. Последние, наверное, несколько этих месяцев, когда я катал, пришло в голову такое. Ну, город, да, жизнь в городе современного человека — это постоянная гонка, постоянная беготня, суета. И вот когда современный человек садится на мотоцикл, он получает очень серьезный этот гандикап перед всеми остальными. Он гораздо быстрее добирается куда-либо. Можно раза в 2, в 3 быстрее добраться, куда тебе нужно. И поначалу это такая эйфория, которая позволяет тебе ездить спокойно. С запасом приехал, там еще ждешь людей на точке. А, ну, как это, в принципе, это особенность любого человека, наверное. Он ко всему привыкает. И вот это вот главная беда, потому что, когда ты привыкаешь к тому, что ты добираешься в 2-3 раза быстрее, тебе начинает хотеться большего. А мотоцикл, вот такая вещь, это, ну, на нем надо постоянно активно работать. Вот он не дает спокойно Принять ванну, выпить чашечку кофе. Ну, по крайней мере, даже я это начинаю замечать, хотя я-то не суетолог по натуре уже в моем возрасте-то, когда под 40 лет. И вот, и когда я начинаю ловить себя на мысли, что можно-то побыстрее, вот здесь вот немного ускориться, здесь обойти, здесь шашечки, раз, еще чуть-чуть, еще секунду сэкономить, еще парочку. Вот это вот прямо, это нехорошая тема, потому что именно из-за нее, мне кажется, и происходят многие проблемы. И у начинающих, и у таких уже более-менее опытных. Со временем это накрывает. Вот. Надо постоянно себя осаживать. Но это же не просто. Попробуй осади себя, если впереди манит какая-нибудь булочка с маком. Вот с таким слоем мака. Попробуй осади себя. Ну, вы знаете. Руса. Эти все моменты. И вот это вот главная беда, как мне кажется. Даже не то, что неопытность, а
именно когда он тебя подхлестывает, куда-то побыстрее домчать. Подталкивает, поджуживает все время. Давай, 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 можем. И ты начинаешь там... Вот это все. Вот такая идея. Ну не то, что идея, просто вот ощущения такие появились. Даже меня вот эта вот техника 12,5 лошадок, она уже подталкивает к этому, провоцирует. А что говорить про 100 лошадиных сил там, если у тебя больше сотки? Белуга. Ресторан Белуга, да, грандиозное сооружение, вход. Какой же он эпичный. Я не знаю, видно вам, не видно? Наверное, видно было. Значит, еще небольшое тут включение, а то я что-то разговорился с утра, хотя поначалу с трудом язык ворочается, но сейчас вроде разговорился. Что хочу сказать, ну, поскольку у меня даже зрители появились, уже постоянные, ну, немножко пояснить нужно, а то последний ролик борщевик какой-то. Что за борщевик? Народ хочет разобраться, что к чему. Это естественно. На этом канале я же не только мототемы выкладываю. Здесь, по сути, все, что меня интересует. Вот интересна мне тема, например, хочется поделиться борьбой с борщевиком, скажем так, подтолкнуть кого-то к этому, может быть, напомнить, обозначить проблему. Вот, делюсь. Там еще будет всякое у меня дальше впереди. Сфер интересов у меня достаточно много, поэтому, если будет время, будем делиться информацией. Ну а если не интересно, просто пропускаете и все. Эта тема никуда не уходит. Вот это другое дело. Она меня все так же живо интересует. Ну какие здесь замотанные здания. Реконструкция пошла. Патрулей в центре дофига сегодня. Но тепло, уже градусов практически 20. Прямо хорошо. Ох, вот, пожалуйста, суетологи на такси. Да, небольшие эти анонсы. Что ждет впереди? Ближайшая у меня задумка, я все просто никак не соберу единомышленников. Это устроить заезд PCX-ов различных. Посмотреть, сравнить. Ну и так в целом поболтать. Все никак не соберемся, там уже наметили 3 этих байка, еще 4-й. Нас будет 3. Придачу неопытные юноши, а скажут, что нас было 4. Я все ждал, когда появится PCX 160, но он пока под большим вопросом. До сих пор не удалось мне найти в наличии, чтобы прям был PCX 160 у человека. Но хочу сделать такой заезд. После Веспа, вы же помните, да? Фиаско-то мое. Конечно, интересно. Интересно сравнить, посмотреть. Все ли одинаково PCX едет? Может, не мой, как что-то с ним не так. Ну, потому что же я до сих пор не могу объяснить, как 12,5 чертей, как они проиграли 11 лошадкам на Веспе. Это для меня просто загадка. И там был еще плюс перевес 10 килограмм, как вы помните. Это просто удивительно. Вот в ближайшее время постараюсь народ собрать. Надо просто, чтобы было тепло и чтобы все могли. Это всегда непросто. Собрать сейчас людей собрать. Ах, хорошо. Прямо еду, серфю на флоу. И мне хватает 12,5. Вот не знаю. Что бы я делал с суткой, не знаю. Куда бы я ее откладывал? На черный день? Ну, наверное, нужно просто попробовать это. Просто нужно попробовать, и тогда уже, скорее всего, будет понятно. А может быть, они что-то понимают, эти люди. На джиксерах или на чем-то. На джиксерах и на... Как там самое популярное-то? Я же пытаюсь изучать.
Все. Так, кстати, братцы, вопросик у меня есть к вам. Поскольку я так и не понял вообще в наше время, в современное вот это вот, использует ли кто-то 4К? Вот скажите мне, кто смотрит ролики в 4К? Я просто уже не уверен, что стоит это делать. Потому что интернет не позволяет, мегафон хрен пойми как ловит везде. Я не знаю, имеет ли смысл вообще выкладывать 4К. По-моему, техника-то не дошла до этого уровня еще. Даже камера с трудом снимает это. Карты памяти не выдерживают. Я не знаю, для чего этот формат. Конечно, классно, но, по-моему, все так и смотрят 360p, короче говоря, на ютубе. Для экономии трафика. Вот скажите, кто смотрит 4К? Есть такие вообще? Я хочу знать. Мы. Наше поколение хочет знать. Я только по праздникам в 4К смотрю. Похвально. Ого. Вот это бандура. Серьезная техника. Сейчас посмотрим, как она уходит со светофоров. Ну-ка. Ну, вряд ли. Вряд ли. Хотя... Нет. Он может дать фору даже, наверное, мне. Элементарный вопрос. Как он мог? Хорошая дурь, значит. Вот сейчас на расслабоне 26 градусов можно в одной футболочке прокатиться в кайф. Ну этот самокат я, конечно, не откручивал вообще на полную. Но вон он как на красный хорошо идет. О, опять этот самокатчик. У него ограничение по максималке, значит. Он то ли 70, то ли 80 максимально может идти. Но в этой полосе, блин, смертоубийство. На таких скоростях летать вдоль бордюра. А что здесь за столпотворение такое? Что-то какое-то столпотворение сегодня в центре. Решил проехать по Садовому для разнообразия. Ну вот что мне нравится, когда на байке вообще по барабану даже не думаешь о том, там пробки, не пробки. А вот это зря. Думать надо. Просто едешь туда, куда хочешь, а не туда, куда можно. Едем навстречу. О, вот это хот-род впереди. Ну, кабриолеты вообще выползли. Я смотрю, люто все, у кого есть, прям повылазили. Ну вот вопрос, каково на нем в городе, интересно. Мне кажется, голова будет полная песка. Я-то в шлеме, ну, только если в шлеме там на нем ездить, тогда можно хоть как-то сравниться. Да блин. Надоело. Не протиснуться даже. Слишком тесно. Так, а вот самокатчик, который всю дорогу едет со мной. Километров 10 он точно едет вместе со мной. Чё здесь? Все, да? Что мы здесь стоим-то? Здесь вообще не протиснуться нигде. Да там Боинг посадить можно. Оставь его в покое. Такой уж он есть. О, Можно оставить, да, карту? ну да, почему нет-то? А, не, если здесь это нету разметки, то нельзя. Разметки
Ну, где у тебя выделены вот такие вот эти места. Здесь вообще нет, синяя какая-то. Автобусная, наверное. Вы чего гоните? Безнаказанно. Вот просто так. Консультирую пока по дороге. Где можно парковаться, где нельзя. И никто не сказать, что... Так, ну, не, сегодня здесь я такого даже не припомню, чтобы вот настолько было плохо. Чтобы настолько плохо было. А, нерегулируемые светофоры. Кажется, я начинаю понимать, в чем проблемка. Нерегулируемые светофоры. Ага. Ну нет, это из-за этих ребят не могло быть. Такая засада. Такая засада. А что, просто перекурить решили? А, ну просто перекуривают между работой. Так. Да, сегодня очень плотно. Очень прям невероятно. Вот на бордюр мне на такой, наверное, не залезть, к сожалению. Бордюр не залезть. Да и... А может, оно и не надо нам. Опа. Вот таким вот образом. Ну, да, здесь, конечно, подзастрял я. Да. Поехали, давай. Учит еще. Таксер вообще, конечно, мутный. Чего ты его учишь? Ты сам научись. Из Ташкента. Трясло их там. Капец здесь. Я такого не припомню, чтобы такое столпотворение жесткое. Чтобы так стояли, это вообще. На Садовом никогда такого не видел. Это жара, наверное, спровоцировала людей вылезти из своих нор. Вторник, да, вторник. Для вторника это вообще неординарная обстановка. А посмотрите, что происходит на тротуарах. Уже все, девчонки бегают, вон все в шортиках, платьицах. Что творится? Парни еще пока держатся. Не, хотя тоже вон в шортах есть потек. Голубой кабриолет. Вы видали вот это вот, да? Голубой кабриолет. О, не рассмотрел я водителя. Голубой цвет очень падкий на то, чтобы на него обращали внимание. Когда он берет, ему должны. Да, сразу по поводу этих вопросов, если вдруг у кого-то возникнет, хочу дать ответ. Если кого-то интересует, участвовал ли я в мотопараде в открытии сезона в Москве, сразу говорю, что не участвовал, нет. Зачем я соврал? Я участвую. Зачем он спросил? Объясняется все достаточно просто, потому что, лично мое убеждение, что когда праздник одних превращается в неудобство для других, в лишение, наверное, это не совсем правильно. Открыть мотосезон можно одному или с друзьями запросто собраться небольшой этой компанией, да посидеть. А гонять вот какой-то этой вереницей, змейкой по городу, это как-то не очень. Да и опять же, коллизии всякие возникают на таких массовых мероприятиях. Может быть, я просто чего-то не понимаю. Этого не может быть. Нет, в жизни это бывает.